Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милости мне буди грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради пречистая Твоя Матери, преподобных и богоносных Отец наших, и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сии вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Восставши от сна, припадаем Те блаже, и ангельскую песнь вопием Те сильнее. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и устне мое отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Напрасно судья приедет, и кое-гожда деяния умножатся, но страхом зовем в полуночи. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко многие ради Твоя благости и долготерпения не прогневался еси на мя ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконии моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигал мя еси, во еже утреннего Тебе славословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста поучайтесь о словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердечнем, и воспевайте Всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедро Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое ознаю, и грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, якогда оправдишися во славе всех Твоих, и победишь в них да судить идти, себо в беззакониях зачат есть, и во гресех роди мя мати моя, себо истину возлюбил еси, безвестное и тайное премудрости Твоя, явил ми еси, окропиши мя и сопом не очищуся, омыши мя и паче снега убелюся, слуху моему даси радости веселие, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и духом владычным утверди меня,
научу беззаконные путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, уст мне мои отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел и все жертвы, дал бы хубо, все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да сузиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правды возношения и всесожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Веруй во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, и же от Отца Рожденного прежде всех век, света от света Бога истина от Бога истина, рожденно несотворенно единосущно Отцу им же вся выше, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого уже за ныне при потистем Пилате, и страдавшего и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего удесную Отца, и паки грядущего со славою судить и живым, и мертвым, и Боже Царствие не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, и живот Отца Исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемой славим оглаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песнь приношу Ти спаси, и припадая вопию Ти, не дашь мне уснуть во греховной смерти, но ущедри мя, распнися волею, и лежащего мя в лености ускори восстави, и спаси мя при стоянии и молитве, и посненочнем воссияй мне день безгрешен Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыка человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся, милосердием Твоим молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня и введи в царство Твое вечное. Ты будешь и мой сотворитель и всякого блага промысленник и податель, о Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоей благостью и великими щедротами Твоими, дал еси мне рабу Твоему мимошедшее время ночи сия без напасти прийти, от всякого зла противно. Ты сам, Владыка всяческих творчеств, подоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы всякие плоти, вышних живые, но смиренные презирай, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенные человеков яви предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применения или приложения усинение, сам бессмертный Царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзающее, от скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами, и очистенный от всякие скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою Судья всех приидет, кому ж да воздать и по делам Его, да не падший и обленившийся, но бодрствующий и воздвиженный, в дело не обрящимся готови, в радости божественный чертог славы Его совнидим, и где же празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты будешь и истинный свет,
просвещая и освящая всяческая, и тяпая вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Божий и Господи, милости творящего преснаснами, великое же и неисследованное, славное же и ужасное, их же не с числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашей и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконии нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащее ны воздвигал еси. Во еже славословите державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли и очиса, и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наши уста и исполни я Твоего хваления, якуда возможно непоколеблемо пети же и исповедатися Тебе, во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу со единородным Твоим Сыном, и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати. Ступайте правым я наставив путю Христовых заповедей. Бдете к песне укрепи уныние сон отгоняющий. Связано пленицами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту. В ночи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющий мя. Жизнодателя Бога родшая, умершленными страстьми оживи. Я же свет не вечерний родшая, душу мою ослепшую просвети. О, дивная владычня палату, дом Духа Божественного мне сотвори. Врача родшая, врачуй души мои, я многолетные страсти, волнующуюся житейскую бурю, костезимя покаяние направи. Избави меня огня вечноющего и червя же злага и тартара, да мя не явиши и бесом радование, и же многим грехом повинника, ново сотворение обветшавшего нечувственными при непорочное согрешении, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесной милучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистые души мои, я скверно очищающие, стенание от сердца приношу Тебе непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою прими и Богу благоудробному принеси, превыше ангел мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносное сене небесное духовную благодать во мне направи, руцы воздию и уст мне к похвалению, ускверненный скверную всенепорочная, душетленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющий, ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостивее, всемилостивее, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился еси, якуда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати, молю тя, аще Бо отдел спасеши мя, несе благодати дар, но долг паче, ей многие в щедротах и незречены в милости, веруя Бо в мя, рекл еси, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще уба вера я же в тебя спасает отчаянная, се верую спаси меня, яко Бог мой еси ты и Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрячешь и Бог дел отнюд оправдающих мя, но та вера моя да давлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоей вечная, да не уба похитит мя сатана и похвалит сословие, еже отторгнути мя от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси мя, или не хочу, Христе, спаси мой, предвори скоро-скоро погибу, Ты боиси, Бог мой, от чрева матери моя, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите Тя, яко же возлюбих иногда той самый грех, и паки поработать и Тебе без лености точно, яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый ангели, предстояя окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь место лукавому демону обладать и мною, насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения. Ей, святый ангели Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся мне прости великими тебя, ускорбих во все дни живота моего,
яще, что согреши их пришедшую ночь сию, покры мя в настоящий день, и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молись за мя ко Господу, да утвердит мя в страсти своем, и достойно покажет мя раба своя благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламя страстей моих, яко нищий есть мне окаянен, и избави меня от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей злых свободи меня, яко благословенный еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наши. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивное даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Достойно есть, яко воистину блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога, словородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистая Твоя Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.